Всем привет, ребят! Сегодня представляю вам Opel Zafira 2008 года выпуска. Стоимость данного минивэна, своего рода даже компактного минивэна, составляет 435 тысяч рублей. Выражаю благодарность автосалону Carline за предоставление данного минивэна на съемку. И как обычно, этот обзор будет посвящен детальному осмотру экстерьера и интерьера автомобиля. Также мы откроем капот, багажник, заведем двигатель, послушаем его звучание. Сегодня на улице очень-очень ветрено, буквально сносит прям с ног, очень сильный ветер. Я решил начать это видео с салона, то есть сначала мы рассмотрим экстерьер этого, интерьер этого автомобиля, а потом перейдем плавно к экстерьеру. И, кстати, вот этот минивэн, он в довольно хорошем состоянии находится, близкое что-то к отличному состоянию. На моем канале уже есть Opel Zafira. Там, я уже не помню, был автомат или ручка, но, насколько я помню, была ручка. Вот. Этот двигатель 1.6 Ecotec, можно сказать, очень такой надежный, зарекомендовавший себя с очень положительных сторон, неприхотливый в эксплуатации. У него отличное сочетание динамических характеристик и приемлемого расхода топлива, и также он неприхотливый. Давайте начнем с блока управления светом. Так, включайте фары, дальний свет фар, противотуманные фары, регулирование яркости и подсветки приборов, регулирование угла наклона фар, электрорегулируемые зеркала с подогревом. И на самом деле вот такой минус, сразу я заметил, они очень маленькие, в них сложно что-то разглядеть. Они с подогревом, электропривода складывания здесь нет. Электростеклоподъемники передние, полностью автоматические. Вот эта центральная стойка, она немного ограничивает боковой обзор, но в целом довольно неплохо. Сейчас солнцезащитные козырьки беру. Вот такой обзор. В принципе, обзор у минивэна очень даже неплохой. А вот, к сожалению, назад не все зоны просматриваются. Я думаю, датчики парковки или камера заднего вида эту проблему решит. Здесь вставки двухцветные, тканевые вставки. Я думаю, мягкий подлокотник нет, он, к сожалению, здесь твердый. Карманы, также вещевой карман, который находится вот здесь. Все что угодно можно сюда положить. По высоте регулировка. Спинка сиденья и стандартно продольная. Кстати, у сидений достаточно удобный профиль, выраженная боковая поддержка. Они в меру мягкие и в меру жесткие. То есть удобно сидеть. В дальней поездке, я думаю, не устанете. И вот такой двухцветное сочетание здесь применяется. Регулируемые ремни безопасности. Также подголовники. Здесь установлены 4 подушки безопасности. Качество отделочных материалов, качество сборки на очень-очень хорошем уровне. Вот здесь применяется мягкий пластик, это можно увидеть. Здесь он уже твердый и сочетание твердого и мягкого пластика. Также на центральной консоли он двухцветный. Дефлекторы воздуховодов. Небольшой LCD-дисплей. Здесь отображена информация: цифровые часы, температура за бортом, непосредственно информация об аудиосистеме и дата. Центральный замок, аварийки. Сейчас давайте послушаем, как звучит двигатель. На холостых оборотах двигателя практически не слышно, никаких вибраций в салон не проникает. Отлично звучит. Этот минивэн имеет пробег 41 187 километров. Все приборы легко считывать. Управление аудиосистемой на рулевом колесе, переключение между станциями, либо между треками, поиск станций,
и дополнительные функции. Рулевая колонка имеет механические регулировки и регулируется как по высоте, так и по вылету. Большие углы хода имеет, так что удобное положение вы сразу подберете. Управление поворотниками, светом и управление стеклоочистителями. Пухлое рулевое колесо, упоры для больших пальцев. Аудиосистема CD30 с MP3. 6 динамиков здесь установлено, регулировка звука, различные предустановки AM, FM, CD, MP3, переключение между треками, либо между станциями, отключение, включение, настройка звука, это низкие и высокие частоты. Конечно же, все-таки меломана эта аудиосистема не устроит, но как штатная для простого обывателя довольно неплохо звучит. Климат-контроля здесь нет, кондиционер, регулировка потока воздуха, задний обогрев стекла, температура, рециркуляция, сам кондиционер и различные зоны. Для мелочевки отсек, пятиступенчатая механика с небольшими ходами, они очень четкие, но вряд ли промахнешься. И чтобы включить заднюю, все очень просто. Ниша для вещей, вход AUX для мультимедийных устройств, MP3 плеер, iPod, iPhone. Можно подключить и прослушивать любимую музыку благодаря вот этому входу. Прикуриватель, и либо если вы не курите, можно использовать в качестве розетки. Очень оригинальный ручник, смотрите, как он сделан. Классно все-таки. Пепельница, которую можно передвигать здесь. Ниша для вещей также, салонное зеркало заднего вида, без автозатемнения. Здесь, к сожалению, нет макияжного зеркала со стороны водителя. Держатель для бумаг. Датчики объема. Штурманский свет. Все отлично здесь работает. И есть макияжное зеркало со стороны пассажира, но, к сожалению, оно без подсветки. И на самом деле, ребят, я сегодня готовился на обзор на видео Renault Scenic, но, к сожалению, его уже купили, вот, не успел как бы я его сделать. Это Renault Scenic был в рестайлинге. Вообще Renault Scenic начали выпускать с 1996 года, сейчас уже 5-е либо 6-е, если не ошибаюсь, поколение идет. Вот. Не успел я его сделать. И самое интересное, то что я хотел показать версию Renault Scenic RX4. Кто помнит, это полноприводный вариант в таком пластиковом обвесе. Тоже интересный автомобиль смотрелся. Но как-то он не пошел, этот автомобиль. Вот Renault Scenic, он тоже такой очень практичный, очень компактный минивэн. Из особенностей у Renault Scenic передние крылья, они пластмассовые, но вот при аварии, к сожалению, они полностью рассыпались. То есть необходима была замена. Вот. И у Renault Scenic мне что понравилось, у них есть вот такая незамысловатая вещь, вот эти кармашки. Вот здесь они вещевые, то есть это такие тайные, потайные какие-то углубления. И если вы также снимете сиденья, они снимаются, там тоже есть потайные кармашки, углубления для вещей. Вот, и со стороны водителя тоже есть. И вот также вот здесь это все выдвигается, тут для вещей. Вот, по сценику не получилось сделать. Потом по сценику тоже хотел рассказать, какие есть двигатели и силовые агрегаты, которые устанавливались на тот автомобиль. Там очень много устанавливалось как дизельных, так и бензиновых двигателей, но самый ходовой вариант это 1.6. Почему он самый ходовой? Потому что идеальное сочетание, то есть это сбалансированные динамические характеристики и расход топлива. И то есть мотористы и те люди, которые именно механики, которые работают по двигателю, то есть ремонтируют именно двигатели, они это уже двигатель изучили, то есть каких-то хлопот в эксплуатацию он в дальнейшем владельцу не доставит. Вот, Scenic 1.6, в основном на ручки его брали. Так, еще что, основные конкуренты, да, даже вот если брать Opel Zafira,
Это Citroën C4 Picasso, но все-таки я считаю, что Citroën C4 Picasso это безумно красивый автомобиль с экспрессивным как интерьером, так и экстерьером. Вот я считаю, что самый красивый минивэн, вот по крайней мере для меня, такие линии, такие черты, все-таки просто вот смотришь и любуешься этим автомобилем. Затем это Peugeot 3008, это Opel Meriva, кто еще помнит, да? Это Volkswagen Touran, это Ford Grand C-Max, это Mazda 5, что еще у нас? Toyota Versa, и вот сейчас, который новенький такой игрок в этом сегменте, это Chevrolet Orlando. Тоже красивый автомобиль, очень вместительный, и все-таки по соотношению цена-качество у Orlando вот как-то нет таких вот прям прямых конкурентов именно по цене. Очень вместительный, просторный минивэн. Кстати, вот у нас он во дворе ездит, я как-то наблюдал, как он паркуется, очень такой юркий, быстро везде он проезжает. Видимо, владелец очень привык к габаритам быстро, и вот он на нем так быстро ездит. Так, теперь что касается по интерьеру вот этой Зафиры. Все-таки к эргономике придется привыкать, так как с первого раза трудно разобраться вот в этих кнопках. Но один раз разберешься, один раз, как говорится, запомнишь, и потом этим всем очень удобно будет пользоваться. Даже с первого раза здесь можно разобраться и оптимально для себя настроить температуру. Этот рычаг коробки передач. К нему претензий у меня лично нет. Все шикарно. Я думаю, вот если бы была еще 6-я передача, неплохо бы было. Двигатель бы лучше тянул. Но все-таки это прерогатива дизельных двигателей. Была бы точно 6-я, если был бы дизельный движок. Но тянул бы тоже хорошо. Пожалуй, на этом осмотр интерьера этого автомобиля завершен. И сейчас выйдем на улицу. Но, к сожалению, нет у меня микрофона. До сих пор я его не успел приобрести, взять. Все-таки буду, наверное, закрывать и максимально постараюсь этот шум ветра убрать. И еще, как обычно, с меня, наверное, ждете в начале, в конце, либо в середине ролика, в середине видеоролика ждете, скорее всего, анекдот, но на этот раз я расскажу вам притчу. Так вот, притча о страннике и о мудреце. В общем, странник, много путешествуя по городам, разговаривал со всеми, всех, можно сказать, выслушивал. Вот, они его кормили, и он шел дальше. Вот. И однажды он пришел в город, то есть его также там покормили, он со всеми поговорил, и выходя из города, он увидел далекий город, который находится очень-очень далеко, но он был виден ему. И вот, там, из которого города он выходил, сидел на камне мудрец. Он подошел к мудрецу и спросил у него: «За сколько я дойду вот до того дальнего города?» Мудрец ему сказал: «Иди». Но странник сказал: «Я не спрашиваю у тебя, идти мне или нет. Я сказал, через сколько я дойду до того дальнего города». Мудрец опять сказал: «Иди». В общем, странник обиделся и пошел. И пройдя 100 метров, мудрец ему крикнул: «Стой! Ты дойдешь туда через 2 дня и 5 часов». Странник в недоумении развернулся, подошел к мудрецу и сказал: «Но почему ты мне не сказал это, когда я у тебя это спрашивал?» А мудрец ему ответил: «Я не знал, насколько ты быстро будешь идти». Вот такая притча. Так что, думаю, кто-то, наверное, из этого извлечет какой-то урок. Вот сейчас давайте детально попробуем рассмотреть экстерьер этого компактного минивэна. Здесь находится рычаг, чтобы открыть капот. И опять-таки приношу свои извинения за ветер. Сегодня очень-очень ветрено. Вот я думаю, электролюк или панорамная крыша здесь бы были очень даже к месту. А вот посмотрите на диски, они определенный шарм автомобилю придают все-таки. Огромные фонари, хромированная накладка. Диски все-таки вообще очень красиво смотрятся. Если кто помнит, на BMW E53, на X5, тоже вот такой же дизайн у дисков был.
Диски 16-дюймовые, легкосплавные. Размер шин 205 на 55. Задние дисковые тормоза. Очень-очень безумно красиво смотрятся. Шины здесь Continental. Забыл я включить аварийку, потому что опять-таки я начал с салона. Включим аварийку. Показатели поворота встроенные в передние крылья. Еще, кстати, дворники, они такие распашные в разные стороны. То есть не как обычно, а в разные стороны они расходятся. Это можно даже увидеть на автомобилях Peugeot. Тем самым они очищают, то есть, большую зону. Стандартно галогеновые фары здесь идут. Нет линзованной оптики. Хромированная кладка на радиаторной решетке. Что касается технической составляющей, то здесь установлен атмосферный двигатель, рядная четверка, 16-клапанный, система питания двигателя, распределенный впрыск. Расположение двигателя переднее и поперечное. Расположение клапанов и распредвала верхнеклапанный с двумя распределительными валами. Самый маломощный двигатель, который устанавливался на этот автомобиль, 1.6 105 лошадиных сил, и самый мощный 2 литра турбо 200 лошадиных сил. Здесь установлен двигатель 1.6 105 лошадиных сил, крутящий момент 150 ньютон-метров. Максимальная скорость данного автомобиля составляет 180 км в час, динамика разгона от 0 до 100 км в час за 14 секунд, расход топлива в городском цикле это 9,2 на 100 км, в загородном цикле 5,8. Объем топливного бака составляет 58 литров. Привод передний, клиренс автомобиля составляет 160 мм, тип передней подвески независимая, пружинная, типа Макферсон со стабилизатором поперечной устойчивости. Тип задней подвески полунезависимая, торсионная балка, продольные рычаги, винтовые пружины и также со стабилизатором поперечной устойчивости. Передние тормоза дисковые вентилируемые, задние дисковые. Снаряженная масса автомобиля составляет 1316 кг, полная масса 2075 кг. Объем багажного отделения составляет 140 литров. Если сложить спинки задних сидений, то он увеличится и будет составлять 1820 литров. Длина автомобиля составляет 4467 мм, ширина 1800 мм, высота 1645 мм и колесная база 2703 мм. Сборка данной модели производилась в Германии. И сейчас, детально рассмотрев экстерьер этого минивэна,
Давайте еще немного посмотрим на интерьер. И вот здесь также высвечивается день недели, то есть Wednesday, это среда у нас. Вот такой интересный компактный минивэн от Opel Zafira. Сейчас давайте заглушим двигатель, возьмем ключи. Кстати, здесь комплект ключей вот такой, и переместимся на второй ряд сидений. Кстати, вот еще тоже все-таки расскажу. На Renault Scenic, на третьем Renault Scenic, насколько я помню, там идет цепь GRM. То есть, опять-таки, очень такой существенный, я бы даже сказал, плюс, потому что я не могу сказать, что все-таки цепь GRM, она вечная, да, но она ходит порядка 250-300 километров, да, а все-таки ремень GRM мы меняем. Притом мы меняем это все с роликами. Он ходит порядка 60-70 тысяч километров. Вот, все-таки цепь это тоже надежный такой элемент. У меня на Мерседесе, на C-шке, на W202 в кузове W202 тоже стоит цепь. Тоже такой надежный элемент. Вот, кстати, я ее меняю, эту цепь, там со всеми сопутствующими делами. Все, что с этим связано. Кстати, вот ГБЦ у меня там, головка блока цилиндров, прокладку тоже меняют. Там вот эти все маслосъемные колпачки, клапана, коленчатый вал, там все полностью разобрали, все сейчас под замену. В общем, автомобиль стоит в сервисе. Цена вопроса. Цену вопроса я вам потом расскажу, когда все сделаю. Так, по оборотам, обороты у меня плавали. Сейчас клапан рециркуляции картерных газов. В общем, вопрос в нем встал. Затем еще пару мелочей. Я думаю, как я все сделаю. По Мерседесу тоже вам все расскажу. Сейчас уже давайте переместимся на второй ряд. На широкий угол открываются задние двери, облегчая посадку и высадку, механические регулировки у стекол, также тканевые вставки. И второй ряд сидений, он складывается, трансформируется. Можно полностью сложить вровень с полом. И также, если я не ошибаюсь, здесь есть третий ряд сидений, но там вот, к сожалению, уже это место заняли, там шины лежат. Я вам потом с багажного отделения это все покажу. И вот смотрите, я отодвинул водительское сиденье полностью назад, да еще и спинку слегка отодвинул. Вот у меня сколько остается, а если бы я сел сам за собой, я думаю, ну, вот столько, наверное, бы осталось места, это точно. Еще, ребят, я бы также хотел обратить ваше внимание на вот этот износоустойчивый материал. Довольно неплохой. Сюда, я думаю, чехлы не одевали. Все очень аккуратно. Чистенький салон. И вот этот дисплей, он немного утоплен. То есть на солнце он не будет бликовать. Все-таки классный минивэн. Мне очень понравился. Те, кто думает, что слишком много будет для них этого компактного минивэна, они могут присмотреться к Opel Meriva. Тоже неплохой вариант, только поменьше. Кстати, забыл сказать, ребят, здесь установлен гидроусилитель руля. Без каких-либо усилий поворачивается рулевое колесо.
поручни, вешалка. Вот смотрите, все-таки как закрываются двери, да? Хороший уплотнитель, они плотно закрываются. И также я бы хотел отметить, что шумоизоляция довольно хорошая. Здесь подсветка. Регулируемые подголовники. Подсветка багажника. И центрального тоннеля здесь нет. А также этот ряд сидений, он регулируется, имеет продольные регулировки. Розетка. Дефлектор вентиляции. Интерьер, по крайней мере, устаревшим назвать нельзя. Выглядит он довольно современно. Сейчас давайте посмотрим, насколько вместительно багажное отделение. Все-таки вот с этого ракурса автомобиль очень-очень красиво смотрится. Вот здесь находится кнопка, нажимаете на нее. Высоко поднимается крышка багажника. И здесь вот 4 шина. Довольно вместительный багажник, шторка, чтобы закрыть вещи. И также там очень много углублений и потайных ящиков для вещей, потайных ниш. И, насколько я помню, там полноразмерная запаска. Удобная ручка. Рекомендации по давлению в шинах. Также можете отключить подушку безопасности переднего пассажира на тот случай, если вы хотите посадить ребенка в детском удерживающем кресле на переднее сиденье. Такие же механические регулировки у пассажирского сиденья, за исключением регулировки по высоте. Сетка для вещей, бардачок, довольно вместительный, с подсветкой. Сервисный буклет об аудиосистеме и инструкция по эксплуатации. Сейчас немного я пролистаю, чтобы вы могли просмотреть. Очень даже достойный немецкий компактный минивэн с хорошими силовыми агрегатами Ecotec, с прекрасными материалами отделки. Вообще по соотношению цена-качество, я думаю, конкурентов этого минивэна мало. И на этом, наверное, мне придется завершить видео, так как на улицу мне выходить неохота. Опять-таки ветер будет мешать. И на этом обзор Opel Zafira
2008 года выпуска завершен. Еще раз напомню, стоимость данного компактного минивэна составляет 435 тысяч рублей. Я надеюсь, вам понравилось. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки, комментируйте, кому понравилось, кому нет. Всем хорошего настроения и увидимся в следующий раз.